Всем привет! Вы на канале Тридевятое царство. И сегодня мы будем жарить, точнее уже пожарили шашлыки. Почти. Вон собачка. Да, хоть мы не. Я уже тут один шашлычок заценила. Он был очень вкусный, зажаристый. Такой вообще хорошо прожарился, вкусненько получился. Да. Мы их еще в маринаде замочили. Вообще объедение получилось. Шашлык не шашлык, шашлык на угольках, а у нас не то чтобы угольки. О, красота какая. Ой. А на камере не видно. Не видно. Не-а. Видно, вот тут синее. Хотя там вообще не синее. Сам костер красивый. Да, очень красивый костерок. Приходится жарить на костре, а не на углях, потому что костер еле разожжёт. Все сыро, снег. Ой, дымочек тут. Это мы таких снимала, решили зимой. Да, ночью, когда ходят волки. Ну, сейчас кто-то там слышит. Вот этот чисто с мясом шашлык, а вон там с рыбой и с мясом. Ну, курица, мясо, все равно одно и то же. Тоже мясо. Фактически уже у нас все готово. Да. Вот такая вот эта красота. Вот такая вот. Почти не видно, конечно, из-за костерка. Вот так. Зажаристый. Да, зажаристые, вкусные. Какие мягонькие, вкусненькие. Да что-то. Ням-ням. Маслица жирная. Точнее, не маслица, это жир куриный. Ну ладно. На такой съедобной, кулинарной и вкусной. Вкусная, по-моему, 2 раза сказала, ну ладно. А, да. Ноте мы... еще и начну. Мы подходим к концу. Ну, на этом все. Всем удачи, всем пока.